하나님 은혜 감사드립니다. Господь, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 이 자리에 오직 성령의 충만함으로 함께해 주옵소서. Наполни это место силой Святого Духа. 예수 그리스도의 언약이 깊이 각인되는 시간 되게 Благослови, 하옵소서. наполни нас заветом о том, что Иисус есть Христос. 예배를 방해하는 모든 흑암의 권세가 예수 이름 앞에 물러가게 하옵소서. Именем Иисуса Христа сокруши все темные силы, которые препятствуют богослужению. 예수님의 이름으로 Именем 기도드렸습니다. Иисуса Христа молюсь. 아멘. 요한복음 14장 Иоанна 14 глава, 25절에서 27절 말씀 보시겠습니다. 25-27 стих. 요한복음 14장 25절에서 27절까지 말씀 보겠습니다. Иоанна 14 глава, 25 по 27 стих. 우리 한 목소리로 함께 읽도록 Все 하겠습니다. вместе прочитаем. 내가 아직 너희와 함께 있어서 이 말을 너희에게 하였거니와 보혜사 곧 아버지께서 내 이름으로 보내실 성령 그가 너희에게 모든 것을 가르치시고 내가 너희에게 말한 모든 것을 생각나게 하리라. 평안을 너희에게 끼치노니 곧 나의 평안을 너희에게 주노라. 내가 너희에게 주는 것은 세상이 주는 것과 같이 아니하니라. 너희는 마음에 근심하지도 말고 두려워하지도 말라. 아멘. 여러분들은 평안하십니까? Вы имеете в сердце мир? 평안하지 못해. Да, не имеете, наверное, да, скорее всего. 여러분들 평안하다면 무엇 때문에 평안하십니까? То есть, если вы имеете в сердце мир, то от чего исходит этот мир? 만약에 평안하지 않으시다면 왜 평안하지 않으십니까? Ну и наоборот, если не имеете мира, почему не имеете мира? 세상 사람들은 다 평안을 원합니다. Все люди в миру хотят иметь мир в душе. 그래서 사람들이 생각할 때 이 평안은 어디서 올까 이걸 생각해 보니까 돈이 있으면 되지 않겠나 이런 생각을 합니다, 사람들이. И вот люди думают, как бы обрести этот мир, да, душевный, если бы было много денег. 그렇죠. 내가 돈을 많이 벌고 성공하면 되지 않겠냐. Но, может быть, этот мир зависит от успеха в этом мире. 뭔가 내 삶이 안정되면 평안하지 않겠나 이런 생각을 Если бы в 합니다. моей жизни была бы стабильность, наверное, был бы и мир в сердце. 제가 예전에 한번 경기도 제 고향에 중앙대학교라고 있어요. В месте, где родился пастор, есть эта средняя школа, то есть универ. 이 중앙대학교 들어가가지고 복음을 전하는데 한 교수님을 만났어요. И когда я зашел в этот универ и проповедовал Слово Божие, встретил там одного профессора. 그냥 그 벤치에 어떤 나이 지긋한 어르신 한 분이 앉아 계셔가지고 가서 복음 전했는데 알고 보니까 이분이 교수님이신 거예요. Я увидел там пожилого человека на природе, пошел ему проповедовать Слово Божие и узнал, что он профессор универа. 복음 전하는데 이분이 자기가 요즘 너무 근심되는 일이 많아가지고 우울증이 왔다는 거예요. И когда я проповедовал, этот профессор говорит, слишком много забот и переживаний, и он находится в депрессии. 이제 그 말 할 때는 이분이 교수님인지 몰랐어요, 저는. До того, как профессор произнес эти слова, пастор не знал, что он является профессором. 그래서 복음을 다 전하고 났더니 그분이 말씀하시는 거예요. И после того, как я проповедовал всю благую весть, этот профессор говорит. 사실은 내가 대학교 교수다. И он говорит, на самом деле я профессор универа. 그리고 자기 아내는 산부인과 의사래요. А жена его является акушером-гинекологом. 그 교수랑 의사랑 결혼했으니 돈이 얼마나 많겠어요, 그죠? Представляете, по профессии такой известный, престижный профессор универа и гинеколог. Сколько же они зарабатывали денег? 보니까 옷도 되게 명품에 좋은 거 입으시고. И одежда на нем была дорогая. 막 시계도 그 롤렉스 막 엄청 좋은 거 있잖아요. 그거 차고 계시더라고요. И часы были у него на руках, вот это Rolex. 근데 자기가 우울증이 왔대요. Но несмотря на это материальный достаток, у него депрессия. 아들 녀석이 하나 있는데 얘가 완전 난린가 봐요. У них есть один единственный сын, и он, наверное, дает слишком много проблем. 그래서 뭐 돈도 있고 성공도 했지만 사실 자녀가 무너져 있으니까 이 분이 살 수가 없는 거죠. То есть, несмотря на то, что этот человек известный, у него есть и
престиж, да, и деньги, но проблемы с детьми, и он не может быть счастливым. 사람들은 돈 벌고 성공하면 다 끝난다고 여깁니다. Сегодня люди в миру думают, что деньги и успех – это критерий жизненный. 하지만 그것은 큰 착각이죠. Но на самом деле это большое заблуждение. 왜요? 이것은 почему? 사람이 영적 존재라는 사실을 알지 못하기 때문에 이렇게 되는 겁니다. Потому что люди не знают о том, что человек есть духовное творение. 하나님이 함께 하시는 축복 가운데에서 영적인 평안함을 누릴 때 우리 인생에 참 평안함이 오는 거거든요. Мы есть духовное творение, и когда мы пребываем вместе с Богом, тогда к нам приходит истинный мир и покой. 그렇다면 이 세상이 평안함을 잃어버린 이유가 뭐겠습니까? Но тогда в чем причина того, что мир потерял этот мир, истинный мир? 그게 바로 사단의 역사죠. Это же есть действие сатаны. 이 사단은요, 원래 하나님을 찬양하던 천사였습니다. На самом деле сатана это был ангел, который прославлял Бога. 그래서 성경에 보면 가장 아름다운 존재로 창조하셨다 이렇게 В Библии 말씀하세요. сказано, что это было самое прекрасное творение. 에스겔서 28장 12절에서 13절 그렇게 말씀하십니다. Иезекииля, 28 глава, 12절에서 с 13절에 12 보면 по 13 стих говорится о том, что ангел это самое прекрасное творение. 가장 아름다운 존재로 창조하셨다 말씀하세요. 네네. 그런데 안타깝게도 이 마음속에 교만이 들어간 겁니다. Но знаете, этот ангел возгордился. 그래서 이사야서 14장 13절에서 14절에 보니까 Исайя 14 глава 13 по 14 стихи говорится. 자기가 하나님처럼 되고 싶다 이렇게 말합니다. В Библии говорится, что этот ангел, он захотел стать подобным Богу. 그래서 하나님께 대적했다가 계시록 12장 9절에 보니까 이 전쟁에서 패하고 땅으로 쫓기게 됩니다. И после того, как этот ангел противостал Богу, в Откровении 12:9 говорится, что и был этот ангел изгнан на землю. 근데 여기 보니까 그의 사자들도 함께 내쫓겼다 이렇게 돼 Но 있어요. не только это, в Откровении написано, что и вместе с ним были изгнаны его приспешники. 그게 바로 귀신의 무리들입니다. Есть сатана и его войско, это бесы. 어떤 사람들은 사람이 죽어서 귀신 된다고 하거든요. Многие люди говорят, человек умирает и становится бесом. 그렇지 않습니다. Это не так. 사람은 죽으면 하나님께 심판받고 천국이든 지옥이든 들어갑니다. Человек умрет и получает после этого суд Божий и идет в два места, либо ад, либо рай. 사람 죽었다고 귀신 되는 게 아니라 이 사단을 따르던 천사들의 무리가 귀신이 됐다라고 성경 말씀하세요. В Библии говорится о том, что не человек после смерти становится бесом, а вот это войско ангелов, войско бесов, они вот становятся, как сказать, подобием, что ли, этого мертвого человека. 그래서 이 사단과 귀신의 목적은 하나밖에 없습니다. И цель сатаны и бесов только одна. 이 땅을 멸망시키는 겁니다. Это разрушение, 죽이는 것입니다. это смерть, 또한 빼앗는 것입니다. это все отобрать, разрушить. 그렇죠. 그래서 이 사단은 지금 우리 인생에서부터 참된 평안함을 찾고 뺏어가고 있는 거죠. И вот этот сатана, он сегодня забирает у нас истинный мир и покой. 우리의 마음속에 근심을 주고 염려거리를 줍니다. Но вместо этого он дает в сердце человеку заботы и переживания. 자녀 때문에 근심하고 돈 때문에 근심하고 건강 때문에 근심하고 Люди за детей, за деньги, за здоровье. 또 미래를 두려워하게 만들고 А сатана делает так, чтобы люди боялись будущего. 그 속에서 늘 염려하게 만듭니다. И вот это все приводит к переживаниям в жизни человека. 그러니 아무리 열심히 평안함을 얻으려고 해도 평안함 찾을 수가 없는 거죠. И как бы человек ни старался обрести этот мир, этого мира нету. 계속해서 여러분들로부터 평안함을 뺏어가는 존재가 있고 근심을 가져다주는 존재가 있기 때문에 그렇습니다. Почему? Да потому что есть существо, которое забирает или лишает этого мира и покоя. Но это сатана и его войско бесы. 여러분, 우리는 이 사단의 실존을 꼭 기억해야 됩니다. Мы обязательно должны знать вот действие сатаны и что он сегодня есть реально. 어떤 사람들 그런 얘기해요. 뭐 우주선 타고 달나라까지 가는 시대에 귀신이 어디냐, 막 이런 사람이 있어요. Есть люди, которые говорят, о каких бесах вы говорите, сегодня люди летают в космос.
아니요. 성경은 분명히 사단과 귀신의 세력이 존재한다라고 말씀하십니다. Но это не так. Почему? Потому что в Библии написано, что сатана и бесы, они и ныне действуют на земле. 그리고 우리에게 근심과 염려거리를 주면서 계속해서 평안함을 앗아간다라고 말씀하십니다. И Библия также говорит, что эти бесы и сатана забирают у нас мир и покой, а вместо этого дают заботы и переживания. 그러니 많은 사람들이 마음이 무너지고 있는 거예요, И 지금. именно поэтому у многих людей пришли душевные проблемы, 아까 그 교수님처럼요. как у этого профессора. 성공한 삶을 살지만 우울증에 걸려버렸어요. Несмотря на то, что он достиг Олимпов этого мира, но в душе у него депрессия. 어쩐지 이렇게 벤치에 앉아 계시는데 그냥 멍해 표정이 나가 있어. Ну, то есть я увидела его на природе, да, и у него такое, знаете, пустое, опустошенное состояние. 돈도 많고 성공도 했지만 인생이 즐겁지가 않은 거죠. Несмотря на то, что он достиг Олимпов этого мира, много денег, а счастья и нету. 결국은 그 삶도 무너지고 병드는 것입니다. И в итоге жизнь пришла к разрушению, к болезням. 그렇다면 우리가 어떻게 해야 참 평안함을 찾을 수 있겠습니까? Ну тогда как же мы можем обрести этот истинный мир и покой? 돈으로 안 되고 성공으로 안 된다면 어떻게 찾을 수 있냔 Если, 말이죠. например, этот мир невозможно обрести деньгами, успехом, 이 평안함을 잃어버린 그 이유가 바로 사단과 귀신이 맞다라고 한다면 사단의 권세, 귀신의 권세가 깨어지지 않는 이상 우리 평안함을 찾을 수 없겠죠. если этот мир и покой забирает сатана и его бесы, тогда мы можем обрести этот мир и покой, разрушив дела сатаны. 그래서 하나님께서 우리에게 그리스도 예수를 보내주신 것입니다. Именно поэтому на эту землю Бог послал Иисуса Христа. 뭐 하시려고요? Для чего? 사단의 권세를 깨뜨려 Для 버리시려고. того, чтобы разрушить дела сатаны. 또 하나님을 잃어버린 우리에게 하나님을 만날 수 있는 길을 Для того, 열어주시려고. чтобы открыть нам путь ко встрече с Богом, который мы потеряли. 우리는 그것을 두고 구원이라고 합니다. И мы говорим, это и есть спасение. 여러분 언제나 내가 구원받은 하나님의 자녀임을 확신하시기 바랍니다. Будьте всегда уверены в любой ситуации о том, что вы спасенные дети Божии. 하나님이 여러분들과 함께 하시고 여러분들의 인생을 이끌어 가심을 기억하시기 바랍니다. Запомните то, что Бог, Он всегда вместе с вами, и Он ведет вашу жизнь. 오늘 읽은 성경 요한복음 14장 26절에 이렇게 말씀하세요. Сегодня Евангелие от Иоанна 14:26 говорится. 보혜사 성령이 우리를 깨닫게 하시고 생각나게 하시고 우리를 가르치실 것이다 말씀하십니다. Утешитель же, Дух Святой, которого пошлет Отец во имя Мое, научит вас всему и напомнит вам все, что я вам говорил. 여러분들이 하나님의 자녀이기 때문에 하나님이 함께 하시고 끝까지 인도하신다는 겁니다. Это говорится о том, что вы есть дети Божии, поэтому Бог всегда пребывает вместе с вами и до конца ведет нас. 그것이 바로 구원입니다. Вот это и есть спасение. 여러분들을 어디까지 인도하시겠습니까? До какого времени Бог будет вести нас? 네, 천국에 이를 때까지 인도해 가시는 거죠. До того, как мы все пойдем в Царство Небесное. 그래서 여러분들 아무것도 걱정하지 마십시오. Поэтому ни о чем не переживайте. 저한테 자녀 문제로 상담하시는 분들이 많이 계세요. Очень много людей приходят ко мне за советом по поводу проблем с детьми. 저는 그분들에게 꼭 말씀드리는 게 И 있습니다. я им обязательно говорю, 우리 부모님도 자녀를 바꿀 수 없고 저도 자녀를 바꿀 수 없습니다. мы, родители, не можем изменить наших детей, и я не могу изменить своих детей. 근데 하나님이 함께 하신다는 확신 속에서 절대 조급해하지 마십시오. Но не торопитесь, почему? Утверждайте в завете того, что Бог вместе с нами. 성경은 말씀하십니다. 주 예수를 믿으라 그리하면 너와 너의 집이 구원받을 것이다. В Библии говорится, веруй в Господа Иисуса Христа, спасешься ты и весь дом твой. 저 부모님 속 많이 새겼거든요. Я тоже, знаете, был непослушным ребенком. 진짜 부모님이 저 때문에 뒷목 잡고 쓰러지신 게 한두 번이 아니에요. И не раз уже родители падали в обморок из-за меня. 저희 어머니가 저 때문에 많이 우셨어요. Моя мама много плакала за меня. 저 망나니 같은 놈 돌아오게 해달라고. Она молилась и говорила, да образуй ты уже этого младшего сына. 저 못된 놈 목사 되게 해달라고. И молилась и говорила, пусть этот непослушный ребенок станет пастырем. 하나님은 살아 계십니다. Бог, Он живой. 제가 목사 된 거 보니까 하나님은 살아 계신 게 분명해요. Сегодня я стою перед вами как пастырь, и это значит, что Бог живой, и это несомненный факт.
하나님이시는 완전한 구원 속에서 평안함을 누리시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы имели истинный мир внутри Божьего спасения. 이 구원의 축복 가운데에서 하나님의 말씀을 확신해야 됩니다. Вы получили спасение и должны быть уверены в Слове Божьем. 여러분 하나님께서 말씀 그대로 역사하시는 분이심을 믿으십니까? Верите ли вы в то, что Бог действует согласно своему Слову? 요즘에 여러분들 교회가 많이 사라지고 있다고 합니다. Сегодня, вы знаете, мы живем в эпоху, когда закрываются двери церквей. 성도들도 많이 사라지고 있다고 합니다. И это значит, что верующие покидают стены церкви. 반면 이단 사이비들 막 일어나고 있어요. Но наоборот, процветает идолослужение и различные еретические течения. 귀신 들려서 점치는 사람들 막 일어나고 있어요. Очень много людей сегодня подвержены бесам и становятся шаманами и гадателями. 하나님을 반대하는 목소리 막 높아지고 있습니다. И сегодня все это есть действие, которое противостоит Богу. 그럼 뭐 교회도 끝나고 하나님 말씀도 끝난 겁니까? Ну тогда что значит? Если церкви закрылись, значит и Слово Божие, оно не существует. 하나님 더 이상 능력 없는 겁니까? Что, разве у Бога больше сил нету? 아니요. 하나님은 여전히 말씀 그대로 역사하시고 성취해 나가신다는 사실을 꼭 기억하시기 바랍니다. Вы обязательно запомните, что Бог прежде, ныне и в будущем, Он действует Слову Божьему, и это Слово совершается. 가장 중요한 세계복음화를 지금도 이루어 가시고 계십니다. И самое главное, сегодня Бог совершает свой завет о всемирном проповедовании и миссионерстве. 풀은 마르고 꽃은 시드나 하나님의 말씀은 영영이 서라 하리라 하셨어요. В Библии сказано, да, трава засохнет, но Слово Божие будет жить вечно. 그래서 하나님의 언약을 확신해야 됩니다. Мы поэтому должны быть уверены в завете Божьем. 그래야 흔들림이 없어요, И 여러분들. тогда мы не будем колебаться. 우리의 관심이 하나님의 구원과 하나님의 언약의 확신에서부터 멀어지고 다른 것으로 향하면 그때부터 낙심하기 시작합니다. Если, например, мы будем удаляться от уверенности в спасении, от Слова Божьего, тогда к нам придет разочарование. 나에게 문제 오고 어려움이 오면은요, 교회 떠나버려요, 성도들이. Многие верующие сегодня, когда сталкиваются с проблемами, они покидают стены церкви. 왜요? 구원과 하나님의 말씀에 대한 확신엔 관심이 없어요. Почему? Потому что им даже не интересно, что они являются спасенным народом, да, что у них есть Слово Божие. 내가 기도 빡시게 하고 그다음에 예배 잘 드리고 헌금 많이 하면 하나님이 축복하실 거야. 이것만 관심 갖고 있다고요. У многих верующих сегодня интерес заключен только к одному. Я молюсь, приношу служение, приношу приношение, и Бог меня благословит. 교회 밖에 있는 사람들도 이 돈과 성공 속에서 평안함을 찾으려고 하거든요. Даже те люди неверующие, которые находятся вне стен церкви, ищут мира и покоя путем успеха и достижения материального блага. 근데 교회 안에 있는 사람들도 결국은 돈과 성공에서 평안함을 찾고 있습니다. Но знаете, что печально? Что и верующие тоже идут и ищут мир и покой в деньгах и в успехе. 그래서 우리가 구원의 확신과 말씀의 확신을 잃어버리면 결국은 낙심하게 되고 실망하게 됩니다. И если верующий человек потеряет уверенность в спасении, он потеряет уверенность в Слове Божьем, в итоге к нему тоже придет разочарование. 또한 세 번째로 우리가 구원받은 하나님의 자녀요 세계 복음화 때문에 부름 받았다는 사실을 기억할 때 평안함 누릴 수 있습니다. Мы можем обрести мир и покой, когда будем уверены в спасении, в Слове Божьем, и будем уверены в том, что мы призваны для того, чтобы совершить всемирное проповедование и миссионерство. 하나님께서 여러분들을 불러 주셨습니다. Бог, Он призвал всех нас. 하나님의 계획을 성취해 가시기 위해서 부르셨어요. Он призвал нас для того, чтобы совершить свой Божий план. 하나님의 소원을 이루기 위해서 여러분들을 불러 주셨어요. Бог призвал нас, чтобы через нас совершить желание Бога. 이런 하나님의 계획과 하나님의 소원을 깨달을 때 우리가 평안함 누릴 수 있습니다. Как только мы увидим Божий план и увидим Его волю, к нам придет мир и покой. 절대로 영적 존재인 우리는 영적인 평안함을 누릴 때에야 비로소 인생의 참 평안함을 누릴 수 있다는 걸 기억하십시오. Запомните, что мы есть духовное творение, когда мы будем иметь духовный мир, тогда к нам придет мир и плотской. 그럼 우리가 이 축복을 어떻게 누리겠습니까? Тогда как мы можем
наслаждаться этими благословениями, ну то есть покоем и миром. 방법은 오직 예배의 축복 속으로 날마다 들어가는 것밖에 없습니다. Способ только один. Каждый день богослужения. 여러분, 믿음은 하나님의 말씀을 들을 때 생긴다고 성경 말씀하세요. В Библии сказано, что вера от слышания Слова Божьего. 근데 그냥 말씀이 아니라 하나님의 입에서 나오는 그리스도의 말씀을 들을 때 믿음이 생긴다 말씀하세요. Но в Библии что сказано? Вера от слышания, а слышание от Слова Божьего, которое провозглашает о том, что Иисус есть Христос. 그래서 여러분, 예배는 시간 되면 오는 곳이 아닙니다. Поэтому служение это не тот момент, когда вы приходите, потому что настало время богослужения. 여유로울 때 오는 게 예배가 아닙니다. Это не то время, когда у вас есть свободное время, и вы решили посетить богослужение. 바쁘고 시간 없고 힘들면 많은 사람들이 예배 안 오거든요. Вы знаете, когда человеку приходят проблемы, когда у него нет времени, люди не приходят на служение. 이 예배를 지속할 때, 말씀을 지속할 때 거기에서 영적인 평안함이 임하게 되는 거예요. Но запомните, что когда вы приходите на служение, слышите Слово Божие, тогда приходит мир духовный, а потом идет мир и плотской. 저는 지금 신앙생활을 30년을 했거든요. Пастор уже ведет духовную жизнь на протяжении 30 лет. 근데 진짜 하나님이 어쩜 육신적인 축복은요, 일도 안 주세요. 진짜 일도 안 주세요. Вы знаете, как ни странно, да, Бог не дает вот этого плотского благословения даже на йоту, даже на йоту. 어렸을 때부터 진짜 우리 집이 찢어지게 가난했는데 지금도 가난합니다. Раньше семья пастыря жила в бедности, они и до сих пор так живут в бедности. 그래서 예전에는 하나님 많이 원망했었어요. Раньше пастырь очень много роптал на Бога. 근데 희한하죠? 하나님이 계속해서 이 예배 축복 가운데 저에게 믿음을 계속해서 더하시는데 지금은 그 어떤 문제에서도 흔들리지 않는 평안함을 주셨습니다. Вы знаете, как ни странно, я стал входить еще больше в Слово Божие, и какие бы проблемы ни пришли, я не колебаюсь, но в сердце есть мир и покой. 여러분, 돈 좀 없으면 어떻습니까? Ну, что из того, что нету денег? 아니 뭐 죽을 때 가져갈 겁니까, 그 돈? Что вы заберете эти деньги с собой в могилу? 빌딩 10채 있다. 그럼 죽을 때 가져가실 겁니까? Ну, предположим, у вас есть, скажем так, эти виллы, да, там апартаменты. Разве вы это заберете с собой в иной мир? 하나님께서 주신 구원의 축복을 누리고 그 속에서 평안함을 누리는 것보다 중요한 게 무엇이겠습니까? Что есть важнее того, что вы получили спасение и через Слово Божье имеете мир и покой? 미국에 마릴린 мон로라는 여자가 있었어요. В Америке есть эта известная певица Мерлин Монро. 돈이 얼마나 많은지 자기 재산이 얼마인지를 몰랐어요, 이 여자가. Она настолько богатая, да, что даже не знала, сколько у нее денег. 여러분들은 여러분들 재산이 얼마인지 정확히 아시잖아요. Вы же знаете сегодня, сколько у вас денег, да, бюджет ваш. 돈이 그렇게 많지 않으시니까. Ну почему? Потому что не так много денег. 근데 이 여자는 돈이 하도 많으니까 셀 수가 없어, 돈을. Вот эта вот Мерлин Монро, она настолько богата, что невозможно подсчитать, вот какое у нее состояние. 여러분들 집에 방 몇 개 있습니까? Сколько у вас комнат в квартире? 많아봐야 3개, 4개겠죠. Ну, может быть, 3, 4. 이 여자는 집이 얼마나 큰지 방이 수십 개예요. 혼자 사는데. Это Мерлин Монро, она живет одна, да, и у нее как дворец. Даже комнат невозможно подсчитать, количество. 그 돈 많지, 집 크지, 천국 아닙니까? Представляете, как будто как это рай, да? Много денег, большой дворец. 근데 우울증에 시달리다가 수면제 과다 복용으로 죽었어요. Но знаете, как она умерла, да? Она находилась в депрессии, выпила вот эти снотворные таблетки и покинула этот мир. 그 사람은 좋은 집에 살았지만 그곳이 천국이 아니었습니다. Несмотря на то, что эта известная актриса жила во дворце в шикарном, но это не являлось раем. 우리의 집은 별로 좋지 않습니다. Если сравнить ее дом и наш, ну то есть даже в сравнении, да, не годится. 돈도 별로 없습니다. И денег тоже не так много. 하지만 그곳에 하나님이 함께 하신다면 그곳이 곧 천국인 것입니다. Но если на этом месте пребывает Господь Бог, это место становится раем. 어떤 환경 속에 있든지 그곳에서부터 여러분들 하나님이 함께 하시는 천국의 축복 누리시라는 겁니다. Это говорится о том, что в каких бы вы ни были обстоятельствах, наслаждайтесь тем, что Бог вместе с вами, и пусть это место для вас станет раем.
그 축복이 예배에서부터 시작된다는 И 사실. вот это благословение приходит через богослужение. 이 살아계신 하나님, 부활하신 주님을 우리가 어떻게 체험하겠습니까? Как же мы можем испытать в нашей жизни Бога живого и воскресшего Христа? 전도 현장에서 기도 속에서 체험할 수 있습니다. Мы можем испытать это через молитву, через место действия. 현장에 복음 전하면 예수 영접하는 사람들이 있더라는 말이죠. Это говорится о том, что когда вы проповедуете Слово Божие, есть люди, которые принимают сердце Христа. 보통 제가 다가가면 됐다 이렇게 말하고 가라 그러는 사람들이 대부분인데 그럼에도 불구하고 복음 듣고 예수 영접하는 사람들이 있습니다. То есть, когда я иду на место действия и проповедую людям, да, люди говорят, идите от нас, нам это не надо. Но, несмотря на это, есть люди, которые принимают сердце Христа. 저는 그럴 때마다 고백할 수밖에 없어요. И каждый раз, когда я вижу такое действие Божие, я исповедую. 정말 하나님은 여전히 살아서 역사하시는 하나님이 맞구나. И я говорю, да, Бог и ныне, и в прошлом Он живой и действующий. 그리고 하나님은 계속해서 부활의 주님을 체험하게 하실 것입니다. И Бог, Он живой, и Он даст нам испытать силу воскресшего Христа в нашей жизни. 여러분들의 인생을 통해서 체험하게 하실 겁니다. Он сделает это через нашу жизнь. 저는요, 딱 하나밖에 고백할 게 없어요. У меня есть только одно исповедание. 모든 것이 하나님의 은혜구나. Все есть благодать Божья. 완전히 실패했던 제 인생을 복음 전하는 목사로 바꾸신 게 하나님의 능력 아닙니까? То есть представляете, насколько же велика сила Божия. Мою жизнь, которая пришла к совершенному разрушению, сегодня я стал пастырем, который передает благую весть. 저희 부모님 두 분 다 어렸을 때부터 우상 숭배 아주 세게 했던 가문에서 태어나셨거든요. Я родился в семье, где родители занимались очень усердно идолослужением. 근데 그분들의 인생을 하나님이 장로로 바꾸셔서 이제는 복음 전하게 하셨어요. Но Бог изменил их жизнь. Они оба стали пресвитерами церкви и сегодня проповедуют благую весть. 인생에 많은 문제, 많은 어려움이 있었지만 하나님은 우리 가정 가문을 끝까지 지키시고 지금까지 인도해 주셨습니다. Несмотря на то, что было в жизни много проблем, Бог оберегал наш род, нашу семью и до сих пор вел. 역시 하나님은 살아계신 하나님이 분명합니다. И это значит, говорит о том, что Бог, Он точно живой и действующий. 말씀을 정리하겠습니다. Подведу итог. 사단은 지금도 살아서 우리가 참 평안함을 누리지 못하게 속이고 있습니다. Сатана, он ныне живой, и он забирает наш мир и покой. 그래서 우리는 돈과 성공으로부터 평안함을 찾는 것이 아닌 그리스도를 바라봄으로 평안함을 누려야 되는 겁니다. Поэтому мы не должны искать мир и покой в деньгах и в успехе, мы должны искать мир и покой во Христе. 왜요? 그리스도만이 사단의 권세를 꺾으신 유일한 이시기 때문에. Потому что только Христос разрушил дела сатаны. 그래서 그 그리스도 예수를 날마다 예배 속에서 전도와 기도 속에서 누리자는 것입니다. И я хочу сказать, чтобы вы наслаждались каждый день, каждый раз Христом внутри благой вести, проповедования и молитвы. 오늘 성경은 주님 이렇게 말씀하세요. Сегодня Бог говорит в Библии: 내가 너희에게 평안함을 줄 것이다. «Мир даю вам». 그런데 이 평안은 세상이 주는 것과 같지 않다 Не 말씀하십니다. так, как мир дает вам. 세상 사람들이 얻는 돈과 성공으로부터 오는 평안함과는 다른 평안함이라는 거죠. Этот мир отличается от того мира, который дает этот мир. Этот мир дает мир на основании денег и успеха. 부활의 주님께서 지금 우리와 함께 하시고 우리 인생을 평안함으로 채우시고 앞으로 끝까지 인도해 가실 줄로 분명히 믿습니다. И я верю в то, что живой воскресший Бог, Он сегодня вместе с нами. Он ведет нас до конца, и Он даст нам мир и покой. 세상이 줄 수 없는 평안함 누리시기를 예수님의 이름으로 축원드립니다. Именем Иисуса благословляю, чтобы вы каждый раз испытывали мир и покой, который дает Господь Бог. 우리 한번 인사 나누겠습니다. Поприветствуем друг друга. 그리스도 안에서 평안하십시오. Христос Иисус, имейте мир во Христе. Мир во Христе. 제가 한번 기도하고 말씀 마치겠습니다. Помолюсь. 사랑의 하나님 은혜 감사드립니다. Любящий Бог, благодарю Тебя за Твою благодать. 그리스도 안에 있는 참 평안함을 누리게 하옵소서. Благослови, чтобы мы имели истинный мир, который есть во Христе.
우리 인생을 속이는 흑암의 권세가 물러가게 하옵소서. Благослови, сокруши все силы тьмы. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 А сейчас благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 크신 и 사랑과 бесконечная любовь Бога Отца нашего, 성령의 내주 인도하심이 общение и водительство Святого Духа 그리스도 안에서 참 평안함을 누리기를 원하는 모든 성도님들 머리 위에 над народом Божьим, который желает иметь истинный мир и покой во Христе, 그 가정 후대 산업 위에 над нашими семьями, потомками, местами работы, бизнесом, 이제부터 영원까지 항상 함께 계실지어다. пребудут отныне и во веки веков. 아멘. 감사합니다. 예배를 마쳤습니다.